Крыму переехали 2014 году. Ничего тут не было, вот совсем. Ни заборов, ничего не было. Я вот построился, слава богу. Все тут с стоять. стоят. Годывничка была, тут у меня одна такая большая годывничка была. На зиму, на зиму хорошо корм насыпать. Он бачит на дереве. Он на орехи. Вот спочатку я повесил вот эти два, птах, два шпакивли, вот два, а вон третий. И на всех шпакивлях ну, живут, ну, птахи живут. Я еще тут, э, кроме ну, сделал еще для фазанов. Ну, это все делаем для, для, кого? Для детей, чтобы они приклад брали. чтобы они росли, бачили все это. Делаешь, делаешь, оно еще хочется больше сделать. Каждый рик хочется, хочется ну, по 20 шпакивли, хотя бы минимум. Сколько Бог дал мне жизнь, сколько дал Бог мне жизнь, вот столько и буду вешать.